Итак, попробую уже не первый раз заснять появившуюся у меня проблему. Вот, это глухой стук с правой стороны в подвеске на неровностях. Не когда переезжаешь полицейский, лежачий полицейский, а такие маленькие ямки, либо замерзший лед на дороге. Давайте попробуем послушать, если получится. Не знаю, слышно или нет, но надеюсь, что вы поняли, что проблема существует. Вот, поеду на осмотр. Так, хочу воспользоваться случаем. Машина на подъемнике, пробег 25 тысяч. Попробую немножко показать состояние машины с пробегом Шкода Корок. Смотрим. Здесь всякие пыльнички, вся фигня. Здесь у нас защита. Тоже я немного зимой полазил по
снегу, но так себе, с этим клиренсом, блин, который вы все ругаете. Ну, вот так баночки здесь все. Глушитель в таком состоянии. С этой стороны экран тоже все нормально. Итак, смотрим, здесь защита еще пластиковая. Вот тоже интересный момент. Видите, здесь никаких как бы особо следов нет. Есть здесь небольшие, но это на бордюрный камень я уже заезжал. Здесь тоже небольшой. А, что я заехал-то, кстати. Как я и предполагал, вот такие косточки у ВАГа, они занимаются какой-то херней и начинают уже доставлять беспокойство. Я все ждал, когда же они у меня начнут уже постукивать. Вот 25 тысяч они начали стучать. Ну, одна из них. Поменяю пару. Вот. Ну, соответственно, по замене уже тогда видосик запилю. Посмотрим, что там. Ну, а так, в общем, состояние автомобиля с пробегом 25 тысяч по городу Москве. Вот она, кстати, балочка. Так что ей ни хрена ничего не происходит, все хорошо. Вот это тоже такое место здесь, топливные трубки или еще какие-то, да. Также обработка кузова. В таких местах особо мне тут времени лазить тоже нету, так просто краем глаза посмотреть, в каком состоянии. Здесь тоже грязь, все вот это на все механизмы тормозные залетает, вся вот эта шляпа. Ну а так, в общем и целом, вот, кстати, глушитель тоже в таком состоянии. Ну вот, как-то так. Так что небольшой ремонт. Как вы считаете, на 25 тысячах для ВАГа это расходник или это все-таки какая-то критическая ситуация? Пишите в комментариях. Итак, купил я вот такие детали, косточки. Ниже стойки стабилизатора оригинальный взял. Так они выглядят. Вот это пластиковый наконечник. Сейчас будем менять. Вот так это все выглядит. Сейчас как снимут старые, покажу, подсниму, что там где. Вот со светом. Итак, ну давайте посмотрим, что у нас здесь происходит. Это такие места здесь. Задняя часть. Здесь у нас крепится глушитель. Здесь всякой пыли, грязи тоже полно. Там какая-то у нас обработка. Здесь какие-то шланги намазаны. Здесь антигравием. В таком состоянии глушитель. Грязь везде. Посмотрим эту часть. Ну, здесь вроде неплохо, каких-то критических моментов я лично не вижу. Ну, те, которые скрыты от моих глаз, хрен бы с ними. Вот здесь еще раз чуть более подробно покажу, как здесь все выглядит. Тормозной механизм. Вот глушитель, пожалуйста. Задняя арка. Они сделаны фетровое исполнение. Вот в таком состоянии тоже. Ну, грязь налипла. Здесь все как обычно. Вот эти все соединения, зазоры, наклейки. Здесь у нас проходит уплотнитель двери. Вот, в принципе, в таком состоянии. Итак, это передняя часть. Передняя часть. Сейчас посмотрим, что там у нас. Вот эти косточки. Сейчас зачистим, снимем. Пойдем на эту часть, не будем мешать. Оба! Так, здесь вот произошла зачистка. Болт будет сейчас откручен. В таком состоянии тоже все. Ну, грязь, понятно. А здесь уже пластиковые подкрылки. То есть здесь... Так, кстати, такой момент. Вот здесь находится уплотнитель. Дмитрию Лилюхину привет. Он, кстати, у меня тоже собака намокает. Так что не знаю, что с ним делать. Вот примерно в этой части. То есть как бы ниже он более плотный, выше тоже какая-то хрень.
Выше тоже все сухо, а вот где-то здесь он уже какой-то бедовый. Кстати, вот здесь вот такие следы на кузове. Ну, я думаю, что это все-таки не ржавчина. Так что будем смотреть, проверять по весне. Так выглядит передний радиатор в таком состоянии. Сетка не установлена. Из эксплуатации чисто город, Москва, ну иногда дальники по трассе. Так все выглядит. Ну что, вот сняли старые косточки. Посмотрим, какая ситуация. Вот смотрите, здесь ход самой вот этой вот пупырки этой, блядь. Шарик. Вот. На этой люфт. Вот тоже легко ходит. Сейчас, с другой стороны. О, пардонте. С другой стороны. Тоже вообще все, считай, ходит. И вот еще один. Ну, вот этот с небольшим, ну, с усилием. Да? То есть, а на новых там он еще более плотная посадка. То есть, как бы, вот оно все разбилось у меня. Обе. Вот здесь вообще как джойстик на этом, на джойстике такой, знаете, на Xbox такая вот пиписка. Вот так вот. Цена вопроса 2300 каждая штучка, брал оригинал. Ну, плюс замену знакомых 1000 рублей. И осмотр 500. Ну, пожалуйста, 4600, 5600. Будьте любезны. А так весь мозг простучал уже вот это вот хрень. Баба-бабах, бабах, бах-бах, бах-бах, блин. Такие вот расходы. Произвели замену косточек. Теперь стук ушел. Сейчас вот проверим. Ёб твою мать. Стук прекратился. Сейчас здесь попробуем. Ну-ка. Ну, все хорошо, отлично. Вот такая вот история со Шкодой Корок. Такая же история у меня была на Джетте. Сначала поменял одну, застучала вторая. В этот раз не стал морочиться, сразу поменял две. Вот сейчас доберусь до гаража и покажу вам. Вскрыли одну стойку, одну косточку. Вот покажу, что там за ситуация, которая самая была такая, стучала. Добрался до гаража. Следующим образом выглядит данная деталь. Попадает туда влага, происходят всякие процессы ненужные. Коррозия шарика, повреждение пластика. Все начинает все это дело болтаться. Ну и, соответственно, разбивается. Вот так это все выглядит. Сейчас попробую протереть. Следующим образом выглядит данная деталь. Сейчас тут не очень видно. Вот так попробую. Здесь повреждения есть. Какие-то раковины, еще что-то такое. Вот. И получается, что люфт, если так его дергать, соответственно, люфтит, стучит и разбивается. Ну, этот получше. Вот, но все же. То есть, как бы вот так. Ну, одно оставил про запас, на всякий случай. И это произошло на 25 тысячах. То есть, вот такая вот ситуация. Что вы думаете по этому поводу? Расходный материал, либо это какая-то беда, вага? Как на ваших автомобилях ведут себя такие детали? Рассказывайте, пишите в комментариях. Кстати, я еще раз напомню, что у меня такая же история была и на Джетте. Вот, менял. Несколько раз я уже говорил об этом. Но, тем не менее. Хотел бы еще немного добавить по поводу расхода в городе. Вот сегодня у меня получилось 8,1. Средняя скорость 34, 45 минут в пути, 26 километров проехал. В среднем так и получается. По одному маршруту еду в одну сторону с пассажиром, обратно без.
Максимально получалось 8,6, ну 8,9, максимум 9 литров. То есть, если более 9, там уже что-то где-то, может быть, снег выпал, нечищенной дороги. А так, вот такой средний расход. Но ситуация такая, свободные дороги и, соответственно, зеленые светофоры. Так что без пробок. Вот так.